Говорят, сколько людей, столько и мнений в отношении общедомовых тарифов ЖКХ в Коряжме горожане практически единодушны. Добавляют и добавляют, особенно не устраивает этот, ну вот что, у нас счетчики стоят, а они вот что-то еще дополнительно добавляют. Общедомовые, ну я не знаю, я не замечаю, что очень дорого у нас за квартплату нас устраивает. Интересно получается, я, например, истратил воды горячей на 60 рублей, а за общую домовые нужды с меня высчитали 80. Это разве порядок? Все повысили, и даже вот и не знаешь, куда чего и обратиться. В общем, не устраивает. Ну, а то конкретно, вот какие вот цифры, допустим, вас не устраивают? Вот у нас в подвале сделаны счетчики домовые для воды. И они как бы вот и превышают вот эту норму-то. И вот берут с нас деньги. Возмущение народа по этому вопросу не стихает. Собственники жилья недопонимают, почему они должны платить за общедомовые нужды, которые никто не учитывает. Поэтому в Коряжме в эти дни возобновлена как приемная народной инспекции по адресу Ломоносова, 3D, вечернее время, так и временная приемная прокуратуры в городе Коряжме с 9 до 18, кроме выходных, есть уже и судебная практика. Прокурор Омской области, увидев такое возмущение народа, собрав информацию по своему региону со своих общественных приемных, что же происходит, умело разобравшись в этом вопросе, подал заявление в суд, чтобы защитить права граждан Российской Федерации. И в начале февраля Омский областной суд принял решение отменить приказ по региону, который устанавливал расчеты и оплату за общие домовые нужды. Как уже не раз бывало в нашей стране, закон сначала принимают, а потом еще несколько раз корректируют, если вообще не отменяют. И тема ЖКХ – это вам не летнее зимнее время. Новые порядки начисления платы за коммунальные услуги вызвали нешуточные волнения в обществе. Например, в Архангельской области получилось так. Сколько городов, столько и коэффициентов в формулах ЖКХ. Единственный регион, который решил, что нужно оплачивать в каждом муниципальном образовании по-разному. Чем отличается типовой дом Коряжмы и Котласа? Как объяснить это населению? Конечно же, собственники возмущаются. То есть там разные формулы применяются. Да, при, при, применяется одна формула, но с разными цифровыми показателями по разным муниципальным образованиям. Да несерьезно это относится, это бюрократия, потому что как раньше было в ЖКХ, так и сейчас. Да, конечно, надо менять, надо как-то что-то делать, но не должны же мы за всех платить. И надо Путину разбираться есть, с этими тарифами, да. И наши коряженские тут ничего не сделают. Только помогли бы они вместе, чтобы вообще разобраться с этим делом. Ну и посылать туда письма или что там. И вот глухой ропот населения услышали на самом верху. 18 февраля Госдума попросила правительство внести необходимые изменения в соответствующие постановления. Депутаты Госдумы уверены, что нормативы потребления коммунальных услуг на общественные нужды приняты с нарушениями. Нет счетчиков для именно общих ресурсов, нет их усредненного уровня потребления. Остается открытым вопрос оплаты за водоотведение. Надеюсь, что и Единая Россия проявит себя по архангельской области, потому что на самом деле это недовольство есть, нужно его снимать, нужно разбираться, нужно понимать, что нельзя собственника, потребителя коммунальных услуг один на один оставить с этой бедой. Если исполнительная власть страны услышит народных избранников и население России, нас ждут новые перемены в сфере ЖКХ. Хорошие или плохие, видимо, опять придется выяснять через кошельки обывателей.